сделали. У вас сейчас последний, третий. Так вот пунктуально все сделали, Дерри и Сопон, их у тебя все тут идеально, я очень рада. Мама Медина не пропускает ни одну прививку своей малышки, тем самым удивляет и радует своих участковых врачей. По словам медработников, такая ответственность – большая редкость, а врачи не упускают в свою очередь ни одну маму, которая пришла на очередную прививку, даже если она подошла в конце рабочего дня. Мы на прививку пришли. Полгода, когда исполняется ребенку прививку. До этого тоже делают прививки. Мы это все сделали, ни одну не пропустили, и вот сегодня последняя была. Следующая только через полгода будет, когда ей будет 12 месяцев. Чем потом мучиться, когда ребенок заболеет из-за того, что я прививку не сделала? Лучше подстраховаться сейчас, когда можно. На сегодняшний день мнение о необходимости вакцинации детей разделилось на две стороны. Это сторонники и противники профилактики, кстати, серьезных болезней. Однако, послушав мнение многих специалистов, уверенно можно утверждать, что вакцинопрофилактика была и остается необходимой мерой. Иммунная система человека обладает способностью к распознаванию чужеродных агентов, попадающих в организм, и формированию иммунологической памяти и активного иммунитета. Сложно понять? Поясню. Итак, вакцина – это крохотная доза вируса той же болезни, как корь, краснуха или паротит. К тому же ослабленный вариант. Но этого достаточно для иммунных клеток нашего организма, чтобы запомнить этого врага и выработать против него целую армию защиты. И если организму придется встретиться с этой угрозой снова, то иммунный ответ уже будет наиболее быстрым и эффективным. Вот в этом и заключается вся суть вакцинации. Ну а задача родителей – выполнять все рекомендации врачей по этому поводу и отнестись к вопросу прививания детей со всей серьезностью. Каждые родители, которые ставят ребеночка на учет в нашу поликлинику, да и любые другие, должны подписать либо добровольное согласие на проведение профпрививок, либо отказ от профпрививок. С этого начинается наша работа. Профилактические прививки мы проводим детям и взрослым на основании национального календаря профилактических прививок. Есть национальный календарь профпрививок для детского возраста у нас, есть национальный календарь профилактических прививок по эпидпоказаниям. Значит, в национальный календарь профилактических прививок входят такие инфекции, которые вакциноуправляемые. Это корь, это краснуха, это полиомиелит, это дифтерия, это столбняк, это гепатит, это туберкулез, это грипп. Вот те все инфекции – это вакциноуправляемые инфекции посредством вакцинации. Когда ребенок появляется на свет, он обычно имеет иммунитет к некоторым болезням. Это заслуга борющихся с болезнями антител, которые передаются через плаценту от матери к будущему новорожденному. Далее кормящийся маминым молоком младенец продолжает получать дополнительные антитела. Но такой иммунитет носит временный характер. Вот тут и нужна вакцина, чтобы создать искусственный иммунитет. В итоге в организме формируются новые антитела, которые запоминают информацию о возбудителе и борются с ним при встрече. Очень обеспокоены мы, что в родильных домах отказывается от прививки против туберкулеза. Почему у нашего населения такая информация, что они вредны для организма? Даже в мою бытность, в мое время нас всех прививали, не спрашивая у родителей, можно ли прививать против какой-либо инфекции. Приходила медицинская сестра в школе и всех детей нас прививала. Единственное, на основании федерального закона 157 «Иммунопрофилактика инфекционных заболеваний», там Госдумой принят закон о том, что родитель имеет право отказаться или дать согласие на прививку. Вот отсюда и пошла волна сомнений, нужно или нет, польза или вред. Однако мы забываем, а точнее молодое поколение вовсе не знает о том, какие страшные смертельные болезни существовали раньше. Эпидемии чумы, черной оспы охватывали города, страны, целые континенты. Население зачастую вымирало полностью, выздоравливали единицы. Однако сейчас эти заболевания почти не встречаются. Именно профилактические прививки во всех странах избавили человечество от этих страшных инфекций. Каждый родитель должен понимать, что вакцинация – это введение каждому ребеночку, грубо говоря, ослабленной формы болезни. То есть при введении вакцинации у ребенка формируется образование антител, в результате чего ребенок образуется иммунитет, который защищает ребенка от той или иной инфекции, или корь, краснуха и так далее.
Многие родители задаются вопросом, не лучше ли предоставить малышу переболеть детскими инфекционными болезнями, такими как корь, коклюш и другие, пока он еще мал. Ведь многие знают, что у взрослых эти болезни протекают гораздо тяжелее. Да, протекают тяжелее, но это в случае, если организм встретился с этой болезнью впервые. В взрослом состоянии детские инфекции переносить труднее, чем в возрасте детей, в младшем возрасте. У нас был случай 28 лет, сказать, парню молодому, заболел корью, тяжелая форма. Этот человек только на 6-е сутки мог сделать глоточек воды. Понимаете, какое это осложнение? Очень тяжелая форма была. Поэтому лучше прививать своих детей соответственно национальному календарю, когда их приглашает медицинская организация на прививку. Итак, с чего начинается процесс вакцинопрофилактики? До того, как отправить ребенка в прививочный кабинет, педиатр должен быть уверенным в том, что ребенок абсолютно здоров и что никаких противопоказаний на вакцинацию нет. В зависимости от здоровья ребенка педиатр может порекомендовать за 2-3 дня до вакцинации принимать антигистаминные, а точнее предотвращающие или устраняющие симптомы аллергии препараты. Обязательная консультация узких специалистов, и только после этого мы направляем ребенка на прививку, спрашивая, собирая анамнез, был ли на данный момент в доме инфекционный больной, был ли контакт с больным. В первую очередь педиатр сам тщательно проверяет состояние здоровья ребенка, нет ли увеличения лимфатических узлов, покраснения горла, повышения температуры. И если врач заметит начало какого-либо заболевания, то он перенесет дату на более поздний срок и даст временный отвод на прививку. Но если с этим все в порядке, педиатр отправляет пациента к другим специалистам. Итак, первый специалист, к которому педиатр отправляет ребеночка, это невролог. Здесь врач проверит, соответствует ли развитие малыша своему возрасту. При осмотре невролог в первую очередь обращает внимание на общее состояние ребенка. Как он набирает вес, как ест, сколько спит, не раздражительный ли он. В дальнейшем проводится неврологическое обследование, в которое входит измерение окружности головы малыша, оценки состояния родничка. В заключение невролог дает общую оценку психического развития ребенка. Водоношенный ребенок? Да. Все. На цыпочки всегда становится, когда ходит? Позови его. Давай, вот так. Далее невролог отправляет пациента к детскому ортопеду. На самом деле первый ортопедический осмотр ребенка проводится в 3 месяца. До этого момента ему обычно трудно сделать какие-либо выводы о развитии молодого организма. Однако бывают случаи, когда предыдущий врач заподозрил состояние, которое нужно выявить уже в первый месяц жизни. В таких исключениях доктор проверяет, есть ли отклонение в развитии суставов на его взгляд. Убедившись, что стопы находятся в среднем положении, тазобедренные суставы сформированы правильно и функция их не нарушена, врач отправляет малыша к педиатру. Первая вакцинация у нас проводится в возрасте 1 месяца, как я сказала. Это первая вакцинация гепатита Б. Вторая прививка у нас идет в возрасте 3 месяцев. Это прививка АКДС, то есть прививка от коклюша, дифтерии, столбняка и полиомиелита. Следующая вакцинация проводится через 45 дней. Получается в 4,5 месяца. Это вторая прививка ЭКДС, что значит прививка от коклюша, дифтерии и столбняка. Третья вакцинация той же прививки проводится в возрасте 6 месяцев. Следующая прививка у нас идет в возрасте 1 года. Это корь, паротит, краснуха. Годовалому ребеночку мы делаем дивакцину, плюс прививаем ребенка от краснухи. Дальше идет в возрасте 18 месяцев, это прививка, ревакцинация первая, то есть повторение прививки АКДС, тоже коклюш, дифтерия, столбняк и полиомиелит. То есть у ребенка должны закрепиться эти прививки, выработать стойкий иммунитет. К сожалению, хотелось бы отметить, что вот эти интервалы между прививками у нас очень редко соблюдается, потому что дети очень часто болеют. Иногда мамаши халатно относятся к проведению вакцинации. Эти периоды отмечаются в точности неспроста. По словам специалистов, не столько дает эффект сделанная вакцина, сколько сделанная в точно указанное время. Каждый интервал имеет свое значение, после чего и вырабатывается тот самый железный иммунитет. Сейчас мы делаем 6 месяцев 3-ю прививку АКДС. Это коклюшно-столбнячная дифтерийная прививка. А ровно в год вы идете на корь, паротит, краснуху. 3 в 1, одна прививочка, очень хорошая, безобидная.
ее надо обязательно делать от кори. В прошлом году вот действительно большая вспышка была кори, и в этом году, кстати, уже есть случаи заболеваний кори. Если бы в свое время, а это в год делается первая прививка от кори, паротита и краснухи, и ревакцинация идет в 6 лет. Мы думаем, если один раз однократно мы привили ребенка, ой, я уже привила, прививку сделала, дальше не нужно делать. Нет, иммунитет-то не срабатывается. Например, полиомиелитная вакцина до года 3-кратно прививается, свой определенный. И после года делается однократная ревакцинация. Поэтому мы думаем, один раз привили, что вот выработался иммунитет. Конечно же, прививка, в отличие от перенесенного заболевания, на 100%, к примеру, от кори не страхует. Но привитые заражаются очень редко, переносят заболевание легко и распространяют вирус не так долго, как больные настоящей корью. То же самое относится и к другим инфекционным заболеваниям. Мама, у вашего ребенка ветряная оспа. Чтобы вас вылечить, никакого страшного лечения здесь нету. Желательно все элементы, которые у вас есть на тельце, обрабатывать либо фукарцином, такая красная жидкость есть, либо бриллиантовой зеленью. Обрабатывайте один раз в день ушной палочкой, наносите на каждый элемент этот раствор. Кроме этого, желательно иммуностимулирующие препараты, витаминотерапия, пусть будет даже ревит, чтобы иммунитет не ослаб во время инфекции. И желательно через 5 дней прийти на консультацию к педиатру. Есть прививка как столбняк, противостолбнячная. От нее тоже отказываются родители. Но не надо забывать, что завтра ваш ребенок пойдет в садик, пойдет в школу, и вы не будете рядом, когда он упадет, порежется. А это, не дай бог, такие последствия, как столбняк, идет уже от того, что загрязненная рана, и вследствие этого может ребенок заболеть столбняком. Если кто не знает, что из себя представляет столбняк и чем он опасен, то это острое инфекционное заболевание, характеризующееся спазмами скелетных мышц. Возбудители обнаруживают в земле, в грязи, в уличной пыли. Через мельчайшие царапины кожи или слизистых оболочек микробы проникают в организм и токсинами поражают нервную систему. Это про столбняк. Ну а краснуха, чем же опасна она? Врачи отвечают, пропустить прививку от краснухи в 13 лет, особенно девочкам, очень опасно. В основном она важна для девочек, чтобы не было никаких осложнений во время беременности. Каждый, наверное, знает, что контакт беременной женщины с ребенком больным краснухой – это очень опасно, потому что могут возникнуть различные уродства. К сожалению, краснуха – это инфекционное заболевание, которое тоже передается воздушно-капельным путем. Более того, она может передаваться через игрушки, которыми недавно игрался уже больной ребенок. Конечно же, мама задумается, а если моя девочка в детстве переболеет краснухой, разве это не говорит о том, что она больше болеть не будет? Да, не будет, но носителем станет, и при снижении иммунитета во время беременности эта инфекция даст о себе знать. Мне бы хотелось, чтобы наше население поняли, что прививки – это не вред организму, что прививка не дает осложнения, она единственная дает реакцию. Каждый организм у каждого человека индивидуальный. Вот он получил дозу, допустим, любой прививки, допустим, коклюшно-дифтерийную, анатоксин коклюшно-дифтерийный. И он переносится действительно трудно. Но организм борется с этим инородным телом, ему нужно бороться. В любой поликлинике есть дни здорового ребенка. Это дни, когда детей приводят на профосмотры и профпрививки. Желательно, конечно, если вы идете на прививку, но в нашей поликлинике, например, это вторник и четверг, чтобы не было контакта ни в коридоре, ни в регистратуре с больными детьми. Бывает, этот контакт происходит, ребенка мы осматриваем, отправляем на прививку, и потом, получается, там, на второй день мама может позвонить и сказать, у нас ребенок заболел. Это не реакция на прививку, это идет ваш коридор, ваш контакт с ребенком, который болен. Он может просто простуда, грипп, бронхит. В коридоре уже идет контакт с больным ребенком. И желательно, конечно, именно в день здорового ребенка приводить ребенка на прививки. Ситуации, конечно, бывают разные. К примеру, ребенок 1-го года жизни, ранее аллергия не проявлялась, прививается против коклюша, дифтерии и столбняка. Первая прививка прошла без особенностей, но после второй прививки малышу начали вводить новое питание, после чего появилась аллергическая сыпь. И мама в такой момент может обвинить прививку, в то время как у ребенка аллергия на новое питание. В любом случае об этом должен знать врач, и в этом случае он назначит ребенку противоаллергический препарат.
Подход индивидуален каждому ребенку. Часто болеющему с аллергической реакцией мы делаем ослабленная схема, называется, там не АКДС делается, а АДСМ. То есть здесь исключается компонент К, коклюш, так как он является аллергичным. Ну а в случае, если ребенок накануне очередной прививки заболел, то сроки, конечно же, сдвигаются, точнее откладываются. Вот, например, прививка против гепатита, она строго должна делаться там в роддоме в месяц и через 5 месяцев. Если, конечно, срок пропал, скажем так, этой прививки, сроки ревакцинации не соблюдены, приходится заново прививать этого ребенка по новой схеме. Это именно касается гепатитной прививки. Еще 20 лет назад подобные дискуссии и объяснения были не нужны. Прививали всех, и это почти ни у кого не вызывало сомнений, стоит ли проходить вакцинацию или нет. Например, среди минусов вакцины – последствия, которые они вызывают. Дело в том, что даже сами врачи не отрицают факт того, что в ряде случаев могут быть осложнения. И любой родитель, давая согласие на прививку, должен подписать документ, где прописано, что существует вероятность осложнения. Для многих матерей это стало главным фактором отказа от вакцинации. Ни один родитель, который приходит, чаще, кстати, почему-то папы отказываются. Мамы, приходя, ой, нам папа не разрешил. Но опять-таки, когда этот папа приходит на прививку, и мы спрашиваем, а почему вы не делаете эти прививки? Вот бывает основательного отказа, у него нет необоснованный отказ от прививок. Безусловно, ответственность за ребенка в первую очередь несет родитель, а вовсе не врач. И винить того же папу или маму тоже нельзя, ведь они в замешательстве. Врачи советуют одно, социальные сети утверждают другое. Как быть? Ведь ни один из родителей не желает своему чаду плохого. Только мама, которая постоянно наблюдает за своим ребенком, знает, когда он себя хорошо чувствует, а когда нет. Поэтому, если вы в итоге приняли решение прививать, то обязательно ознакомьтесь со всем перечнем показаний для вакцины. В нашей поликлинике соблюдается полностью температурный режим. Вся вакцина наша хранится в холодильнике. В холодильнике у нас находится термометр, который показывает температуру вакцины. Также наша вакцина соответствует сроку годности. Также к нам каждую неделю приходит Роспотребнадзор, и все меры санитарно-гигиенических норм у нас соблюдены. Каждый день у нас проводится кварцевание 2 раза в день. Часто после прививок у ряда детей может подняться температура, но это не страшно, к этому надо быть готовым заранее. Любой врач скажет, какие последствия может вызвать та или иная болезнь, от которой назначена прививка. Нужно взвешивать возможность осложнений от самих вакцин и понимать, насколько они вероятнее, чем болезнь, которая может быть страшнее любых реакций. Как-то я была в нашем одном из учреждений родовспоможения. Стоит молодая мамаша, роженица, родильница. А идет другая, несет своего ребенка на прививку. Она говорит, моей и прививка. И вайбейш далит, его. Само щебель далит, прививка, что это моя. Все мои дети в семье, все мои племянники получают полный комплект вакцинации, который им положен по прививкам. И дети, как может мама не бояться, что этот ребенок в каком-то возрасте может заболеть и заболеть тяжело, потому что у него нет иммунитета. Мама, которая испугалась температуры в течение 2 часов после прививки, например, от полиомиелита, должна понимать, что последствия этого заболевания несопоставимы с температурой. Дифтерия, столбняк, коклюш – это опасные болезни, и ребенок не рождается с иммунитетом против них. Стоит ли класть на весы незначительное осложнение по сравнению с другой чашей, дающей нам серьезные болезни? Ведь когда график прививок строго соблюдается, вы исключаете до минимума возможность реакции, которые, конечно же, могут быть. Все мы, медики, хотим, чтобы у нас было здоровое население, чтобы не было у нас больных, особенно детей, потому что дети – это наше будущее.